Она медленно опустила луч и увидела на полу мокрый след, как от растаявшего снега. Она больше не отрицала. «Ты не можешь быть здесь», — сказала она в темноту. Шум усилился, как если бы кто-то приблизился к микрофону. «Я не хотела», — прошептала она. В ответ тихий стук. 3. Пауза. 2. Она закрыла уши.